Hello, motherfucker, с вами я, Чебурек. И сегодня у нас топовый, пиар топового канала Фантайм Фокс. Если я неправильно прочитала, поправьте меня. Это просто топовый канал. Советую всем просто подписаться. Видео просто божественные, нормальные, короче. Я вот сам подписан. Блин, куда-то я не туда зашел. Сейчас опять зайду. Ох, вот я зашел наконец. Вот этот канал топовый. Советую просто всем подписываться. Канал топовый. И какое видео оно выложило, там, как она сказала, что ли. Советую его тоже задизлайкать и все быть за Фантайм Фокс няху. Ну, наверное, все высказал. Короче, советую подписаться. Нормальный канал. Всем удачи, ребята, и всем пока.